Я вам хочу сказать, что вот это вот одни и те же намонежи. Ставящие палки в колеса, чтобы только тут ничего не получалось. Через два месяца они увидят, что здесь будут дороги, и куча работы сделана, боятся, что не успеют. Если бы здесь было все в порядке, если бы мэр выполнял свои полномочия, если бы он слушал и слышал своих же избирателей, то этого бы ничего не было. Задача не захватить власть. А власть – это большая ответственность. Задача – это заставить власть работать и слушать своих избирателей. Мы выбрали его, и не каждый начинает работать так, как положено. А надо помочь человеку. А вы стоите, бреду бьете. У вас тут Не была. Что вы это мы, Ни хрена не сделал. Как мы вы так вон делали? Подрать. 25 лет уже а регионалы на Донбассе а скрывали. Если они зомбированы, если их направили в это русло, то они же отсюда уже не выйдут. Они же получ... получают деньги за это. Так просто ж не бывает. Им больно, что у нас, еще раз повторюсь, что у нас есть деньги, много денег. Они лежат, почему они лежат не в работе, потому что вот эти вот но вновь созданные в прошлом году прозоры и тендеры, вот это вот нам мешает работать. На выход, на выход как только ты закрыл громадскую бери разу... Заявление, бери бумагу, бери бумагу, заявление, бери бумагу, пиши заявление. Бери заявление, пиши. Бери бумагу, пиши Или заявление. Или выкинем сейчас Выкинем вот у тебя, пиши заявление. Так, Я так, напишу так. заявление а? в том случае, когда мой народ, который выбрал меня, скажет... Я вообще... Когда в клетке я сидел у вас же, у вас в гостинице, у Сепоров. А что что не видишь? было у меня тогда камеры вас сфотографировать, как т... вы с ними меня там. Меня туда не пускали, ты это знаешь. Я приехал туда для того, чтобы попросить их, чтобы они освободились. А, а, вы говорите, вас там не было. Один так, раз. так я обнимались приехал, там с ними? А, один раз, это ты где обнимался с ними. Да я в клетке сидел, меня вот, вот сбутали там ногами. Снизу. Кого обнимался? А что ты тогда говоришь, что я обнимался? Что? Я Есть фотографии у тебя, что я обнимался с ними? Нахер они мне были нужны.